Оазис появился внезапно, как мираж. Но оказался настоящим. Зелень пальм, журчание воды. Звуки речи и смех детей. Все было живым, как дыхание земли среди безмолвной пустыни. Среди света, пыли и тени. Сантьяго впервые увидел ее. Она несла кувшин к колодцу. Движения, плавные, спокойные. Как у человека, давно примирившегося с ритмами мира. В тот момент время остановилось. Он не знал ее имени. Но сердце уже узнало ее. «Как тебя зовут?» — спросил он. «Фатима», — ответила она. И этого оказалось достаточно. Каждый день Сантьяго приходил к колодцу. Они разговаривали.